Здравствуйте, дорогие подписчики моего канала на YouTube Пневмоклуб Airmaster. Сегодня я немножко вам расскажу о причине стука Audi A8 D4 передней стойки. Видим Audi A8 D4. Все грешили на амортизатор, что стучит амортизатор. Амортизатор находится в идеальном состоянии. Вот комплектующие запчасти. Не порванный сайлентблок. Причина кроется внутри этого стука. Вот эта шайбочка, которая идет внизу. Добавим свету. Возьмем длинную отверточку. Видите, да? Будем фиксировать. И после этого весь стук пропадет. Для многих Audi A8 D4 это распространенный стук. Из-за этого люди меняют стойки и попадают на большие деньги. На самом деле все проще. Заводская недоработка.